Продавали Хонду, Везель. Пробег у него уже большой. Ну и в принципе смотрим, как будет ехать, лучше или хуже. Что лучше, что хуже. Погодка сегодня огонь, солнышко светит. Заменили масло, заменили жидкость в актуаторах. Как бы даже и не прокачиваешься. Хочешь на вилюйку, можешь выехать маленько. Чуть-чуть на пятой, чтобы можно было проехаться. Давай сейчас сюда приснимем. Интересно, сейчас посмотрим. Пробег 158 тысяч. Так что, ребята, если вы думаете, что Хонды не ходят, они еще как ходят, да? Да. 158 тысяч. Это серьезный пробег. Причем ты ездишь динамично, я так понял, да? Вообще прям вообще. Жаришь на ней, да? Да. Прям машина вообще, она в полной серьезной эксплуатации всегда. Нормально. Не по-стариковски, так сказать. Вот человек заливает сотый бензин иногда, прожаривает форсунки. Раза 3 в месяц, да. И у него, в принципе, как бы по пропускам, ну, есть, но не во всех цилиндрах. И не такие большие. То ли дальше, то ли где-то там стоят они иногда. Да, вот она. Я всегда в спорте езжу. В городе? В гору. А, в гору? Ага. Всегда в спорте. Ну да, тоже, кстати, нагрузка, чтобы не была большая, да? На электросилу. Ну давай же, давай. О, как Honda должна ехать. Обороты 120. Спидометр, кстати, врет на них. Честно говоря, да? врет. Да. Насколько? Допустим, ну вот Тугис включаешь и едешь по Тугису, и, допустим, он тебе показывает, что там это, ну, стоит радар на 60, да, на 80, допустим. На 60 стоит радар, и едешь, я держу, стрелочка лежит ровно на 80, в Тугисе показывает, что я еду 77 километров. Так может Тугис врет? Может и Тугис врет. Скорее всего Тугис врет. Не может бортовое оборудование автомобиля врать. Ну штрафы не приходят. Ну, может быть. Прям вообще вот динамичнее стал. Самое главное, плавность переключения появляется. Плавно, да, плавно стал, плавнее стал, намного переключаться. И вот был вот такой затуп, вот, допустим, педали брал, много убрал с педали и поддал. И он вообще тупил, да, жестко? Вообще подтупливал, да. Ну, был провал.
А сейчас он немножко так, чуть-чуть есть, но Нет, сразу это, идет. это на Хондах, по-моему, нормальная тема такая вот, что... Чуть-чуть хотя бы должно быть, да? У них вот на пару там, ну, доли секунды какие-то, вот этот вот затуп всегда на всех Хондах есть. С перекрестка даже ты стартуешь, Ага. всегда есть такой затуп. Да, шустренько набирает вообще. Ну вот. Ну вот, ребята, тест-драйв. Я еще, кстати, такой тест-драйв. Ну, только когда после замены форсунок мы делали. На Вилюйку тоже катались. А так в основном до Хуторка обратно, а тут прям нормальный тест-драйв. На газовые дойдем, на газовые развернемся. Так что калибруйте свои роботы. Заменяйте масло вовремя. Потому что вот это масло сейчас было черное. Оно вообще прям жестко отходило. Черное. Ну и сейчас масло в двигателе я тебе советую поменять. Сильно на нем тоже не поливать на этом масле. Не, Почему? Потому что я да, сейчас поеду поменяю. да, обязательно. А потом можешь жарить, когда сейчас все масла будут свежие. Разворачиваемся. Все равно робот, конечно, дает жесткий эффект. Вот не как она как на вариаторе так не едет машина. Вариаторы, конечно, прикольно. Может быть какая-то надежность есть и дешевизна коробки. Динамика, видишь, какая? Да, а тут динамика-то зверская. Он уже за сотку. Доли секунды, да, бах-бах она. Вообще он просто раз переключился и все, и пошел. Вот это Везель. Везель может. Ну вот примерно в таком режиме я и езжу. Ну, понятно. Ну, нормально, пацанский режим такой. Я бы, наверное, так же поливал бы на нем, если бы была Honda. Просто да, вот на такой машине ну, невозможно ездить медленно. Это точно. Honda всегда как спортивная машина подстегивала, да, на какую-то такую динамичную езду. Ой, да, вот. Полуспорт. Не, прям вообще хорошо. Стало веселей. Ну, слава богу. Ну, калибровку прошла она у нас не с первого раза. Да. Был затуп на 4-м этапе. Пришлось калибровать заново. Не знаю, с чем это связано, но как бы масло было очень плохое. Может быть, что-то с этим связано. Не будем думать о плохом. Едет машина, едет. Что. Вот даже сейчас, вот видишь, я отпустил педаль, и тут же опять же даванул. Было хуже, намного хуже. Был провал, прям был конкретный провал, а сейчас стало намного лучше. То есть калибровка действительно она работает. Работает, конечно. Ну и свежее масло работает. Свежая жижа. Свежее масло, оно дает уже вот эту плавность переключения, как раз таки свежее масло дает. Это не калибровка дает. Больше. Ну и вот эта жижа, опять же, в сцеплении свежая. Да. Потому что год ездишь на жиже, оно уже, видать, не то свойство смазывающее или что там. Может быть, теряется вот эта вот вязкость какая-то. Ну да, и она по-другому работает. Да. Вообще любое масло, любые масла, они все равно имеют свойство Теряться, конечно. Теряются свойства. А некачественное масло вообще быстро теряет свои свойства. Именно подделки. Подделки бывают. С подделками вообще на самом деле может что угодно произойти. Может свернуться на 6-7 тысячах. Все, сейчас масло поменяю. Вечером можно стартовать. А скоро мороза начнутся. Скоро тут туман будет так. Сейчас уже 25. Наш ГРАЗ-2. Хатынюрях. Хатынюряхские горы. Ну, погода сегодня шепчет вообще. Ну, холодновато, но шепчет. На днях опять оттепель будет до 13. Угу. И опять снежок, походу, пойдет. Да, опять снег. Нынче зима вообще как бы не хотит вправо вступать, но
все равно придавит. Да, конечно, придавит, потом как даст пизделей. Сама свою заберет. Смотри, и вот сейчас полная остановка. iBrake Hold сработал, да? Вот она сработала, я ноги убрал, все, стоит на дэшке, на машина стоит. Ну, короче, Brake Hold, рабочая тема. Вообще вот на Хондах либо ручником пользуйтесь, либо Brake Hold. Да, Brake Hold вообще тема. Просто двинуться тебе нужно вперед, она стоит на дэшке, нажимаешь на педаль, она и он сам разблокирует. Таким образом и колодки как бы... В такой позе, если стоит машина долго, то она просто-напросто потом сама автоматически переводит в ручник. Если ты на дэшке ее оставил, вышел из машины, допустим, в таком... Короче, у него начинает работать интеллектуальный ручник. Да, она сразу срабатывает, сама переводит на ручник, и все, и машина стоит в ручнике. И опять же, чтобы потом тронуться, не нужно снимать с ручника, просто нажимаешь на педаль, она поехала. Она автоматом снимается. Вот, ребята, визелисты, у кого есть Brake Hold. И она работает, эта система работает только с пристегнутым ремнем безопасности. Ремень стоит отключить, она включится. И она все не работает, да? Она даже не включится. Тоже нюанс, кстати, надо знать его. Да. Только ремень безопасности. Прям вообще подрываться стало веселее. Дай бог, вообще нормально. Так что, ребята, приезжайте, сделаем вам машинку. Да. Не нужно на этом что-то там жалеть, выкраивать. Нужно следить за машиной. Ну, надо ехать туда, где лучше это получается. И она будет верой и правдой вам работать, просто служить эту машину. Калибровка делается только с помощью программы HDS. Все сканеры, где вам калибруют сканерами, лаунчи всякие, там, аутельки, это не работает нормально. Да. И то мы же сегодня, да, даже не с первого раза это получили. Да, даже не с первого на компьютере можешь получить. Но это уже вопросы к коробке, вопросы к выжимному подшипнику, вопросы, как она до этого обслуживалась, как она ездила и все такое. То есть дает о себе знать именно вот затягивание интервалов по замене масел. Тут было запущено, да. Да. Хорошо. Сколько ты на этом масле примерно, как думаешь, отъездил? Ну, минимум 30 тысяч. Это минимум, ну, мне кажется, Минимум. больше. Минимум 30, я говорю. Ну, я если ездил во Владивосток туда-сюда, и здесь почти год. Там, больше 30 точно. В любом случае. Еще заметил, масло-то стало популярное ДВ1 у нас здесь в Якутске. То есть поначалу оно нафиг никому не нужно было, а когда визелей набрали за лето за это, масло начало брать, и, видать, цены в гору пошли везде буквально. С Приморья начиная, на ДВшку. И дальше туда вон. На ДВшку подорожало все. Здесь? Не, дальше. Видишь, он где этот вывеска. Вот. Вывеска моя. Вот по ней ориентируйся в следующий раз. Я мимо танков проезжаю. Ну тоже. Я вам стрелку даже нарисовал. Кривую, правда. Все, сейчас броню поставим, посмотрим, все подтекает, не подтекает, что-то где-то бежит. Не будем ставить, я буду масло. А, да? Ну давай так. Сейчас давай заедем, все равно проверим, чтобы не бежало масло. Потому что я спать спокойно потом не буду. Так, ребята, хочу познакомить вас с новыми маслами. У нас в гибрид-центре появились два типа новых масел. Вот. Они у нас с надписью гибрид. Теперь уже вот есть у нас вот такие масла. Не знаю, в чем разница. Ну, в принципе, говорят, что там есть какие-то присадки именно для гибридных автомобилей. Ну, как бы, мне кажется, основанием этих масел, в принципе, одно и то же. Что обычные масла из вот этой линейки. Это TCL Zero Line, Автобакс, хорошее масло. В принципе, у них все допуски SP, GF, 6А. Вот это все одинаковое, в принципе. Что и здесь, ну, Honda Ultra Leo, вот. Единственное, что у него тут есть GF просто 6, не 6А. Ну и я читал за этот, как бы, сертификат GF 6А и 6. То есть это, ну, как бы оно не
принципе ничем не отличается. Просто с 6А оно вроде бы как больше нагрузкам что ли подвергается, чем GF6. Вот. Что-то с нагрузками было связано. Ну, в принципе, я говорю, если ездить в обычном режиме, как у нас в городском режиме гибридики ходят, все эти масла, в принципе, одинаковые. Они все. И Honda Ultra Leo Motor, вот это взять банку этого масла и взять банку Honda Ultra Green, в принципе, ничем они толком-то не отличаются. Вот. Любое масло надо заливать раз в 5000 километров, и как бы все будет нормально, движки будут ходить. Если затягивать интервалы, то ну как бы плохо, по 7000, по 8 затягивать. Даже если машина гибридная, ну как бы все равно. Есть такое понятие, как моточасы. Машины стоят, калмотят, работают. Вот. Это тоже надо учитывать, и поэтому все равно по пробегу в 5000 километров надо менять масло. Такие вот дела. Вот новая линейка, это Moly Green у нас теперь появилось масло. Будем его пробовать. То есть многие его заливают. Я его почему купил? Что многие сидят на Moly Green. И теперь человеку не надо там самому суетиться, покупать. Может, времени у человека нету там купить масло, заехать в Японец тот же самый или куда-то. Вот. Он просто приезжает ко мне и коротает таким образом время. Мы быстренько меняем масло. Ну и в принципе как бы он берет у нас это масло, и мы его меняем. Такие вот дела. Ну а так, кто хочет сам купить масло в магазине, то есть проблем нет, приезжайте, то же самое все покупаете, приезжайте к нам, мы все вам меняем. Со своим маслом можно. Главное, покупайте у проверенных поставщиков, потому что очень много подделок на рынке. Ну и как бы, еще раз говорю, даже если попадется подделка, 5000 она отъездит без проблем, и двигатель ваш сохранится. Но если будете затягивать интервал, то не может и мотор пойдет вниз, как бы так. Не надо затягивать интервал. Ну а так вот, есть у нас новые масла. Что у нас еще? Антифризики появились тоже немножечко. Новую партию взял. Ну, то есть можете, кто не успел обновить антифриз, приезжайте, поменяем антифриз. Вот. Такие дела. Все, ставьте лайки.